Hello, hello. Today there is something I would like to talk about. A couple of days ago, actually July 17th, there was this Women Diver Day. Let's say Girls Go Diving Day. And during this day, any possible ways we supporting all the women who do diving, and we doing some discounts or whatever. This year there was no chance to do anything about this one here in Bali, just because simply everything is under the lockdown, the restrictions. We cannot go diving, we cannot do anything. I have a lot of girls who do pretty serious diving, so then I would like to talk with one of them who been around since 2015, when she did first open water diver course, all the way to technical diving. And you've seen her on our videos doing technical dives pretty deep, being my really reliable diving buddy, Anna. And today I would like to take an interview and simply just talking about how it started, where all this interest of the diving came from, and also how it comes that she's a technical diver now. Сегодня всем на радость интервью на русском языке. Все время на английском, вы там что-то читаете внизу, а в этот раз вот вам, пожалуйста, на русском языке. Все англоговорящие, теперь ваша очередь почитать, что там внизу написано. Во-первых, позвольте мне представить Аню. Аня мой студент. Мы начали... В каком году? В 2015, по-моему? Вот то ли 15, то ли 16. Мы уже спорим. Да, надо... Проверить невозможно сейчас. Не, проверить как раз можно. Да, можно зайти в систему просто и проверить. Ну да. Ну вот, и мы решили, что у меня есть та честь работать и обучать, и нырять вместе с девушками. Их не так уж и мало. И... уже очень серьезные девчонки у меня на самом деле. Вот помните там, кто знает меня и кто нырял на Филиппинах, там была Кортекс. Аня, расскажи нам, пожалуйста, почему и как ты решила нырять? Я уже, наверное, тебе несколько раз рассказывала, что это получилось случайно. У меня младшая дочка хотела попробовать дайвинг, и она хотела нырять. Я искала учителя, и когда уже нашла Лауру и Мартина, мы договорились, я в какой-то момент подумала, я вот тоже всегда хотела, мне всегда очень нравились фильмы про море, я всегда любила морских животных, мне было всегда очень интересно это смотреть. И в Малбаре как раз очень много в то время ныряла, сноркала, и мне нравилось там часами плавать в одну сторону, в другую, над этим коралловым рифом. Я подумала, что мне было бы интересно попробовать дайвинг тоже. И так получилось, что я попробовала, я сейчас ныряю больше, чем моя дочка младшая. Open Water прошла и поняла, что мне этого мало, что я хочу больше, я хочу глубже. Я сразу, наверное, и больше всего меня привлекала глубина, мне было очень интересно. И поэтому я сразу решила, что пойду на Advanced, дала Advanced, и вот. Значит, мы пришли к тому, что тебе в дайвинге нравится глубина. Да. Я предполагаю, что не только глубина, но это одно из одна из причин, почему ты вообще пошла в технический дайвинг, наверное, да? Это одна из причин, да. У меня, в принципе, вот в дайвинге же не так, достаточно долго уже учу, и очень часто мы говорим о том,
почему люди приходят на следующие курсы, они говорят, что мне нравится глубина, я хочу идти глубже, чем 18 метров. И очень часто бывало, что вот реально они говорят, глубина меня зовет. Аня, у тебя так же или по-другому? Нет, наверное, вот меня ничто не зовет, мне просто очень нравится состояние покоя, в которое, вот, во-первых, разглядываешь, ты находишься в таком состоянии покоя. Ну, я тебя, наверное, понимаю, потому что когда, вот, например, ходишь в горы, чем выше поднимаешься, тем вот эти звуки острова, они уже не доходят до тебя. Мгм. И когда особенно ночью поднимаешься, и там одни звезды, тишина абсолютная. Ну, наверное, это то. Ну, Я просто пытаюсь понять. Я думаю, что вот это именно то, что меня привлекает в глубине. И в поход в горах, да? Да. Ну да, наверное, что-то похожее, когда видимость становится лучше, потому что нет этих мелких частиц, можно разглядывать, то есть видно лучше и рыб, и кораллы, и они чаще на глубине более живые, более красивые такие. Конечно, это привлекает. Ты согласна с утверждением? Потому что очень часто я это слышу, что люди говорят, что вы туда ходите, там нечего видеть. Ты согласна? Нет, я абсолютно не согласна. Я очень часто слышала и от друзей своих, которые пробовали дайвинг, они говорят, да что там уже после 18 метров, там уже ничего не видно. Я говорю, как не видно, столько красоты, и там все самое интересное начинается именно и после 18, на 30, на 40 метрах. Ну тогда только еще 40-45 хотела. Да. А когда уже попробовала 50 и 60, это же вообще просто. Там другой свет, да, нужен фонарик, это тоже по-своему красиво. Те, кто любит ночные дайвы, тем более они оценят более глубокие дайвы. Вот, да, там вот абсолютно с Аней согласен. Вот там есть вот эта романтика, которую придает всегда свет. Вот раннее утро, да, и ночные, там есть что-то вот такое особенное, вот, потому что, представьте, или солнечный день, или облачный день, когда вы веселее. Правильно? Когда солнце, нам нужно солнце. И вот эта синева, она какая-то вот особенная, она вот где-то 50-60, она становится такая глубокая, полная, очень-очень красивый цвет, она тоже создает такое спокойствие, умиротворенность, хочется долго-долго находиться там. Вообще не хочется выходить. Да. Вот люди говорят, там же кораллов, ничего нету. Ну, даже глядя на твои последние видео, там, где мы с тобой ныряли, я думаю, могут убедиться, что кораллы есть, кораллы очень красивые, они более живые, чем где-нибудь на 6, там, 9, 10 метрах. То есть они очень красивые. Они просто другие. Они просто другие, да, но они живые все и очень-очень яркие. Особенно когда ты достаешь фонарь и включаешь этот свет, и получается такой взрыв вот этой вот красоты, цвета. Это очень красиво. Как ты считаешь, глубокие дайвы, они опасные? Если не соблюдать правила, конечно, опасно. Да, это то, что я всегда пытаюсь всегда донести до людей, что на глубину нельзя идти неподготовленным. Именно поэтому вот Аня очень хорошо знает, что мы столько работаем над всякими там упражнениями, переключениями, закрытиями, открытиями баллонов и так далее, чтобы, если что-то случилось на глубине, чтобы это можно было все решить. Все, может быть, воспринимают это как лицо заинтересованное, конечно, которое рекламирует то место, где я живу и где я работаю, но вот просто честно скажи, что ты думаешь о дайвинге на Бали? Именно вот, больше-то мы ныряем здесь, именно вот до Чандидасы. Вот что ты думаешь о местных дайв-сайтах? Ну, если бы мне не нравился дайвинг на Бали, я бы сюда не приезжала, не знаю, 6-7 раз я сюда приезжаю, просто уже не считала, потерялась именно в Амет, и здесь раньше не было нормального питания, сейчас уже побольше появилось, кафе. Подожди, в каком году ты первый раз приехала? В 17-м. В 17-м?
или 16 или 17. Вот, Я правда. думаю, 16-й. Наверное, 16 ты еще здесь не работал. Да, Наверное, значит, да, это был 16-й 16-й год. Я первый раз сюда приехала. И потом приехала в 17 году. Тоже ты должен был уже здесь появиться, но тебя еще тоже не было. Ну да, Где-то то есть, какие-то у тебя... Ну, понятно, что технические сайты тут интересные. Это мы уже показывали на видео, вы все это видели, это понятно. Что еще тебе нравится? Что, вот, например, ты же ныряла и в Мексике, и ныряла и в Доминикане, на Филиппинах. Вот что тебе здесь именно нравится? На Бали мне нравится это макро, потому что здесь очень красивая макро. Тут очень много голожаберников, это вообще моя самая большая, наверное, любовь. Тут если ночной дайв, то тут столько креветок различных видов, они все такие красивые, разноцветные, очень богатый макромир. То есть для фотографов, мне кажется, вот приезжать сюда и снимать можно там днями, там тысячами часов. Потому что есть что снимать, действительно много. Дрифт это тоже очень интересно. Это, кстати, особенность Индонезии больше, да, в других местах такого нету. Когда ты ты плывешь над каким-то рифом и просто только успеваешь смотреть, как разглядывать вокруг, ты летишь. Это такое ощущение полета, почти, да, вот именно полета, но в воде. Очень здорово. Да, вот у нас независимый эксперт. Вы, может быть, думали, что я там вам наговариваю. Оказывается, не все так плохо. Когда я первый раз собиралась на Бали, и я еще не знала, какой тут дайвинг, и вообще была еще не очень опытным дайвером, когда я спрашивала на различных форумах, как дайвинг именно в Амеде, на Бали, мне сказали, да, нет смысла сюда ехать, там вообще смотреть нечего, ничего ты особенного такого не увидишь, хватает один раз нырнуть, и вот больше посмотреть, и больше не вернешься. Ну вот оказались неправы, я уже возвращаюсь и собираюсь возвращаться еще, потому что каждый дайв-сайт, каждый раз он открывает себя с какой-то вот другой стороны, и мне всегда очень интересно. На Либерти это, конечно, вот взрыв эмоций, потому что вот эти вот шишколобы, которые подходят близко-близко на свет фонарика, это что-то завораживающее. Ну да. Спасибо тебе большое, Аня, что согласилась. Аня не любит камеры, и она согласилась на это интервью только ради меня. Поэтому, Аня, большое тебе спасибо. Пожалуйста. Вам спасибо, что смотрите. Спасибо, что поддерживаете. Подписывайтесь на канал. Я никогда это не говорил на русском языке, поэтому у меня уже язык заплетается. Я даже не могу, я на английском бы сказал see you tomorrow again. Так что сегодня буду говорить, смотрите завтра опять, потому что завтра мы продолжаем. Завтра будет что-то интересное, поэтому смотрите завтра. Спасибо, что смотрели сегодня, и до завтра. Пока-пока. And my yesterday's prognosis was correct, and all the lockdown is extended for another 5 days. As it's explained, it's because of the local celebrations and to limit transmission of all this virus. So then they limit all the people, the movement of the people from one region to another one. So 5 days.